Добрый день, уважаемые коллеги! Рада присутствовать у вас в эфире. Хочу сегодня с вами поговорить о кашле и рациональной терапии кашля. Что такое кашель? Кашель очень сложный такой симптом, который долго, очень и мучительно беспокоит наших пациентов. И хочу вам задать вопрос. Что является частой жалобой при обращении пациента к врачу при ОРВИ? Одышка, температура, понос или кашель? И отвечу, конечно же, сама, это кашель. Если мы с вами посмотрим эпидемиологию, то увидим, что из года в год инфекционные заболевания верхних дыхательных путей и органов занимают первое место в структуре общей заболеваемости не только в нашей стране, но и в мире. По данным Европейского респираторного общества, хотя бы 30% пациентов имеют кашель в течение года. И если мы посмотрим с вами по общей практике, как врачи, то мы увидим, что хотя бы один человек встречается с 2-3 эпизодами ОРВИ в год, а дети до 8 случаев. И это уже считается нормой. По распространенности кашля. Жители нашей страны сталкиваются с кашлем как минимум один раз в год. Это примерно составляет 97% случаев. И в 5% случаев кашель является хроническим. Одно из исследований европейских стран, в которых было задействовано 9 стран, тоже показали примерно такие же данные, что люди младше 35 лет встречаются в 90% случаев с кашлем хотя бы один раз в год, и люди старше 60 лет примерно в 74% случаев. Итак, кашель хорошо или плохо кашель? До недавнего времени считалось, что кашель – это такая банальная вещь, что ее даже не надо лечить. Но на сегодняшний день показалось, что кашель является достаточно серьезной проблемой, которая дает очень большие осложнения. И, конечно, необходимо идти к врачу, как только появляется кашель. На сегодняшний день мы видим, что у нас вспышка коронавирусной инфекции, и не всегда наши пациенты попадают на прием к терапевтам, пульмонологам, врачам общей практики и, конечно, обращаются к врачу. Считается, что 29% опрошенных обращаются к фармацевту, чтобы правильно подсказали лечение при простуде, и 27% респондентов обращаются к провизору, чтобы помогли подобрать препарат от кашля. Но начинается, конечно, все наши пациенты лечатся бабушкиными советами. Пьют вкусные чаи, отвары, настои трав, едят ложками мед. Что только не делают, чтобы кашель становился мягче. И молоко с медом, и молоко с алоэ, только чтобы тепленькое и хорошо отхаркивалось. На сегодняшний день мы видим и деток, которые сидят в тазике с горчицей, греются, чтобы кашель ушел. И подобие небулазерной терапии, когда ставится кастрюлька с водой над плитой, человек туда капает, что только не капает, и эфирные масла, и растворы бирюдала, и амброксола, и того же пульмикорта, и начинают дышать над кастрюлькой, тем самым делая ожог как верхних и так и нижних дыхательных путей. И причем данная такая композиция не помогает нашим пациентам. Горячо любимые горчичники, как и в советские времена, и, конечно же, банки. Даже после коронавирусной инфекции я вижу, что пациенты приходят ко мне на прием и говорят, мы делаем банки, чтобы быстрее все это рассасывалось. Но все равно что-то идет не так. Не помогают ни банки, ни горчичники, да, ни травы. Конечно же, надо наших пациентов начинать лечить. Немножко рассмотрим нашу дыхательную систему. Дыхательная система очень умная, она обеспечивает как и дыхание, и терморегуляцию, голосообразование, обоняние, обеспечивает функционирование механизмов иммунной системы, обеспечивает механическую защиту от факторов внешней среды, и легочная ткань также играет важную роль в таких процессах, как синтез гормонов, водно-солевого и липидных обменов. Немножко строение, пару слов о нашей дыхательной системе. Крупные бронхи имеют ресничатые эпителии и бокаловидные клетки. Клетки Клара, пневмоциты и так далее. По мере уменьшения диаметра бронхов появляются у нас бронхиолы, где редуцируются у нас бокаловидные клеточки, и альвеолы уже представлены пневмоцитами первого и второго ряда. В норме считается
что 8-7 клеток имеет одну боковидную клетку. И при каких-то хронических заболеваниях или острых вирусных инфекциях меняется соотношение ресничатого эпителия и боковидных клеток. В борьбе с инфекцией нам помогает мукоцеллярный клиренс. Что такое мукоцеллярный клиренс? Это перевод мукос, это слизь или реснички. Наш ресничатый эпителий снабжен ресничками. На каждой клеточке у нас до 500 ворсинок, которые имеют колебательное движение до 30 в секунду. У них идет поступательное движение, зигзагообразное снизу вверх. Наш ресничатый эпителий покрыт слоем слизи, как одеяло, это слизистый золь, и сверху идет гель. Гелю прикрепляются те вещества, бактерии, слущенные клетки, частички крошек каких-то, которые попадают в наши дыхательные пути, и снизу вверх они выбрасываются наружу. В норме мы не ощущаем ощущения вот этой слизи и мокроты, мы дышим спокойно и хорошо. Но когда идут у нас изменения, такие как, допустим, повышение температуры, утолщение слизи, дегидратация, инфекции, и наши пациенты имеют эндотрахеальную трубку, и мы видим, что происходит потеря ресничатого эпителия, цитолиз клеток, гиперсекреция и застой слизи. И бактерии, которые это могут вызывать, мы видим гемолитическую палочку, пневмокок и синегнойную палочку. Второй вопрос. Вообще, кашель это хорошо? Да, нет, затрудняюсь ответить. Конечно же, кашель хорошо. Таракальное американское общество не могло дать одного такого единого ответа, что же такое кашель. Они дали 4 варианта. Я вам сейчас прочитаю. Кашель – это нормальная реакция дыхательных путей на различные раздражители, слушает защитным механизмом. Второе определение. Кашель – это симптом ряда состояний болезни, приводящих к обтурации дыхательных путей, что требует установления причины возникшей обтурации. Третий вариант. Кашель – распространитель простудных или других инфекционных состояний, передающихся воздушно-капельным путем от человека к человеку. И кашель – это фактор, способствующий оказанию спасательной помощи ряда пациентов с заболеванием сердечно-сосудистой системы. Но по сути своей, что такое кашель? Это форсированный звучный выдох, который мы слышим. Кашель может быть проявлением патологического процесса, что требует уточнять его причины и правильный подбор терапии. Существует много классификаций кашля, и в том числе кашель с мокротой. А что такое мокрота? Мокрота представляет патологический секрет дыхательных путей, выделяемый при кашле и отхаркивании. В этих условиях кашель является единственным эффективным механизмом санации трахеобронхиального дерева. Несколько интересных фактов о кашле. Кашель – это привилегия человечества. Если мы наберем в поиске PubMed по слову кашель за период с 1966 года по 2005, то выдает более 22 тысяч источников, и это больше запрос, чем по слову хрипа или одышка. Свыше 30% населения до 48 лет постоянно страдают от кашля. Из них до 70% это женщины. В России кашель стоит на 5-м месте среди всех болезней и симптомов. И у 38% населения в направлении к пульмонологу стоит неизвестный кашель. И представьте себе, что ежегодный объем безрецептурных противокашлевых препаратов составляет примерно $1 миллиард. Какие же возможные причины кашля как симптомы? Мы знаем, что инфекционный генез, аллергический, вы тут здесь видите, и другие причины. К другим причинам относятся это пороки развития бронхов и легких, патология лор-органов, инородное тело, неврология, психиатрия, кардиология, хирургия, курение, побочные эффекты лекарственных препаратов и окружающая среда. На сегодняшний день выявлено 53 причины кашля. Я думаю, что это, конечно, еще и не конец. Развивается человечество, и мы можем увидеть другие варианты появления кашля. Но когда к нам на прием к пульмонологам приходят пациенты, надо дифференцировать, как правило, 5 причин кашля у 9 из 10. Это первое. Когда у наших пациентов принимают ингибиторы АПФ, и мы видим кашель, мучительный, сухой, малопродуктивный.
когда наши пациенты имеют заболевания желудочно-кишечного тракта, такие как гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, проблемы с верхними дыхательными путями, такое заболевание, как синдром постназального затека. И четвертая и пятая причина, нам нужно дифференцировать между хроническим бронхитом и бронхиальной астмой. Остается не такое большое процентное человечество, которое имеет кашель сухой, непонятной причины. Надо уже понимать, что это такое у наших пациентов. Каков же механизм возникновения кашля? Существуют внутренние и внешние факторы. Они раздражают нервные рецепторы, и по С-волокнам афферентным путям идет в кашлевой центр, оттуда по эфферентным путям, и то, что мы слышим, появляется звучный выдох, форсированный кашель. Рассмотрим слизистую оболочку респираторного тракта при острой вирусной инфекции. Когда к нам в наш организм попадают некие бактерии, вирусы, происходит воспаление. Воспаление повреждает реснички, уменьшается количество ресничных клеток, и бокаловидные клетки возрастают. Меняется их соотношение 1 к 5, 1 к 3, голая мембрана и, конечно же, сухой малопродуктивный кашель. Постепенно на 3-4 сутки происходит бокаловидных клеток, нарастает, появляется большое количество вязкого секрета, и мукоцилиарный клиренс не справляется, и возникает кашель. Классификация кашель сухой и влажный. Я хочу вам продемонстрировать, что мы слышим на приеме. Как же слышит врач сухой кашель. Сухой кашель не сопровождается откашливанием мокроты. И влажный кашель, который сопровождается откашливанием мокроты. И могут быть такой влажный кашель, как и при бронхитах, бронхиолитах, бронхоэктазах, пневмонии и туберкулезе легких. Кашель может быть разный, продуктивный, непродуктивный. В свою очередь он делится на острый хронический. И в большинстве случаев сухой кашель через 3-4 дня от начала респираторного заболевания переходит в продуктивный кашель. Какие же существуют общие лечебные подходы? Конечно же, нам надо с вами поставить правильный диагноз, установить, что за заболевание, которое мучает нашего пациента. Определить характеристику кашля, отхождение мокроты, какой секрет слизистой, гнойной, вязкость, количество, интенсивность кашлевого акта, его длительность, влияние на кашель, на состояние больного, его сон и наличие обструкции дыхательных путей. И существует немедикаментозное лечение, к которому относится отказ от табакокурения, повышенное потребление жидкостей у больных с ОРВИ, обеспечение достаточной влажности помещения и отмена провоцирующих кашель препаратов. И, конечно же, фармакотерапия. Это супрессанты кашля, препараты, подавляющие кашель в центральном или периферическом звене, и мукоактивные препараты. Это муколитики, мукокинетики, мукорегуляторы, стимуляторы мукоцилиарного клиренса. Противокашлевые препараты, у них особые показания к таким заболеваниям, как пневмоторакс, состояние послеоперативного вмешательства, коклюш, мучительный кашель, значительно ухудшающее состояние больного, бронхоскопия или бронхография. Но большинству пациентов с острой вирусной инфекцией использовать противокашлевые препараты не рекомендуется. Единственное, если это нарушает самочувствие нашего пациента. Итак, мукоактивные препараты. Выделяют следующие группы мукоактивных препаратов. Первая группа – стимуляторы мукоцилиарной функции. К ним относятся бета-адреномиметики, теофилины, амброксол, бронгексин. Препараты, увеличивающие толщину золя геля. К ним относятся местные регендранты и секретолитики, растворы хлорида натрия, гидрокарбоната натрия. Стимуляторы бронхиальных желез, такие как йодид калия натрия, эментины, сапонины, эфирные масла. И препараты, влияющие на гель-зону, действующие в просвете бронхов, ацетилцистеин, химотрипсин, рибонуклеаза. И нормализующие внутриклеточное образование бронхиального секрета, бромгексин и амброксол. Хочу ваше обратить внимание на такой мукоактивный препарат, как амброксол. Его можно применять как с сохраненным кашлевым рефлексом, так и с сниженным кашлевым рефлексом. Наши пациенты, которые находятся на оксигенотерапии,
лежат в отделении интенсивной терапии и реанимации, которые принимают антибактериальную терапию. И были исследования, когда пациенты, имеющие хобл и принимали амброксол в течение 6 месяцев, у них был долгий безрецидивный период. Оригинальный препарат или дженерик все-таки? Почему оригинальный препарат? Мы видим, что когда у нас оригинальный препарат, то идут высокие показатели качества, эффективности и безопасности, полный спектр доклинических и клинических исследований, очень хорошая информативная инструкция, патентование химической формулы методов синтеза и производство осуществляется по стандартам GMP. И на всех этих этапах идет строгий контроль качества препарата. А какие же существуют критерии и эффективности терапии? Мы понимаем, что в конечном итоге наши пациенты должны хорошо дышать полной грудью и снизиться все нежелательные явления. Мы видим изменение кашлевого дренажа, кашель продуктивный, увеличивается интервал, в течение которого сухой кашель трансформировался в продуктивный. Мы слышим динамику аускультативных изменений в легких, когда хрипа становится меньше. Уменьшение или исчезновение одышки в покое или при нагрузке. Уменьшение частоты бактериальных осложнений. Продолжительность периода болезни, как правило, это снижается. И, конечно же, улучшение качества жизни. Если мы будем нашим пациентам еще выполнять спирометрию, то мы увидим, что увеличение показательного объема выдоха за первую секунду и форсированную жизненную емкость легких. Итак, васака атота вазика – это индийский кустарник, который с древних времен использовался на Востоке как отхаркивающее средство. И амброксмол – это 8-й активный метаболит бромгексина, синтетического производного алкалоида вазоцина, как муколитическое, мукокинетическое и отхаркивающее средство. Был препарат зарегистрирован в 1978 году и используется на сегодняшний день более чем в 50 странах мира. Какие же характеристики амброксола? Препарат можно назначать ПРОС, парентерально, в ингаляциях, разрешен детям с рождения, подходит пациентам с сахарным диабетом. Нет нежелательных явлений взаимодействия с другими лекарственными препаратами. Единственное, что противопоказаниям относится, это первый триместр беременности, период лактации и повышенная чувствительность к компонентам препарата. Если мы с вами рассмотрим фармакокинетику, то мы увидим, что идет быстрая или почти полная абсорбция препарата. Максимальная концентрация препарата идет от получаса до 3 часов. Активно связывается с белками плазмы до 90%. Переход из крови в ткани происходит быстро и высокая концентрация наблюдается в легких. Не аккумулирует в организме, период полувыведения составляет до 12 часов. Механизм действия амброксола. Разжижает, потому что он является и муколитиком, и мукорегулятором. Очищает. Мукокинетик усиливает ток и транспорт слизи. И защищает, усиливает продукцию и блокирует распад легочного сурфактанта. Усиливает мукоцеллярный клиренс, что способствует защите органов дыхания. Сурфактант. Что же такое сурфактант? Сурфактант – это поверхностно-активное вещество, которое препятствует падению альвеол во время выдоха путем уменьшения поверхностного натяжения на уровне границы жидкости воздуха. Также обладает бактерицидной активностью, защищает легкие от повреждения, участвует в регуляции мукоцеллярного клиренса. Но какие же могут быть причины нарушения синтеза сурфактантов? Это и гипоксия, и воспалительные процессы в дыхательных путях, злокачественное образование, воздействие табачного дыма, инфекции в дыхательных путях, сахарный диабет, длительный наркоз, искусственная вентиляция легких, необходимость длительных ингаляций кислорода в высоких концентрациях, что нам показывает уже, конечно, и новые коронавирусные инфекции. И еще посмотрите, обращаю ваше внимание, это больные с бронхиальной астмой, которые применяют дозированные аэрозольные ингаляторы. И всем этим нашим пациентам нужен сурфактант. И, конечно же, препарат нужно подбирать, чтобы наши легкие были защищены. Дополнительные эффекты амброксола уменьшают число обострений хронической обструктивной болезни легких, повышает проникновение антибиотиков в бронхиальный секрет, ослабляет бронхоконстрикцию, обладает местным обезболивающим эффектом, усиливает местный иммунитет и, конечно, обладает противовоспалительной и антиоксидантной активностью. Одно из исследований показало, что пациенты, имеющие хроническую обструктивную болезнь
легких наряду с антибиотиками принимали амброксол. И что мы увидим? Что амброксол очень хорошо проникает в легочный секрет по сравнению с плацебо. И профиль безопасности было доказано. Было более 100 исследований, в которых участвовали более 15 тысяч пациентов. И по данным последующих постмаркетингового мониторинга оказалось, что амброксол при длительном применении отчетливо демонстрирует свою безопасность, не было отмечено случаев передозировки, хорошо сочетается с другими лекарственными препаратами, и Европейским комитетом по оценке рисков и фармаконадзоре с 2015 года было выделено, что соотношение пользы и риска для лекарственных препаратов, содержащих амброксол, остается благоприятным во всех возрастных группах. Обращаю внимание, что существует на сегодняшний день и пролонгированная форма амброксола, называется амброксол ретард 75 мг, который принимается один раз в сутки всего. Максимальная концентрация в плазме достигается в среднем за 6,5 часов. Очень идет активный переход амброксола из крови в ткани, особенно в легкие. Период терминального полувыведения составляет около 10 часов. И чем ниже кратность приема препарата, тем мы увидим большую вероятность соблюдения режима и приверженность к терапии наших пациентов. Еще один вид амброксола в виде ингаляции. Очень замечательный тем, что препарат непосредственно распыляется в дыхательные пути, обеспечивает быстрое начало лекарственным препаратом, высокая топическая идет концентрация, аэрозоль снижает риск системы побочных эффектов, можно варьировать широкие дозы препарата. Это естественный физиологический метод, не нарушая целостность ткани, тренировка дыхательных мышц и применение целесообразно для увлажнения слизистой дыхательных путей и воздействия на мокроту с целью ее разжижения. Применяется как у детей и взрослых. И такой момент, что надо понимать, что препараты должны быть использование на каких небулайзерах. Это аппараты компрессорного типа или меш-небулайзеры. Они должны быть исправны. И до сна нужно единственное, что за 4 часа до сна принимать ингаляцию, чтобы не было заболачивания трахеобронхиальных путей, чтобы человек у нас спал, наш пациент, спокойно. Итак, лекарственные формы амброксола – это и таблетированные формы, и сиропы, и растворы для применения внутренней ингаляции, растворы для внутривенного введения, гранулы, пластинки и капсулы пролонгированного действия. Я хочу вам пожелать здоровья, дышать полной грудью и быть счастливы. Не забывайте наших пациентов и назначайте правильное лечение. До новых встреч!